subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates. You for the Delhi Regional Security Dialogue on Afghanistan. I thank you for accepting India's invitation. I'm particularly happy that we are able to meet in person. I wish you a very pleasant and fruitful stay in India. Excellencies, this is the third meeting of the process that was initiated by Iran in 2018. We had the second meeting there as well. We are grateful to Iran for that. It's a privilege for India to host the dialogue today with participation of all the Central Asian countries and Russia, who was the initiator of the idea. We are meeting today to discuss matters relating to Afghanistan. We all have been keenly watching the developments in that country. These have important implications, not only for the people of Afghanistan, but also for its neighbors and the region. This is a time for close consultations amongst us, greater cooperation and interaction and coordination among the regional countries. I am confident that our deliberations will be productive, useful, and will contribute to help the people of Afghanistan and enhance our collective security. I will now request you all to make your opening remarks. May I invite the Secretary of the Supreme National Security Council of Iran, His Excellency Rear Admiral Ali Shamkhani, to deliver his opening remarks. متشکرم. بسم الله الرحمن الرحیم. عالی جناب همکار گرامی آقای دوال، تشکر میکنم از اینکه میزبانی اجلاس سوم رو به عهده گرفتید و از میزبانی مناسبتون تغییر به عمل میارم به سهم خودم. از حضور هیئت های شرکت کننده و اعضای محترم این تشکر میکنم، هم حاضرین و هم کسانی که دعوت شدن به لقای من. به هر حال ما همه یک مجموعه هستیم، امیدوار هستیم که بتونیم با تبادل افکار خیش آنچه را که مورد هدف این اجلاس هست و هدف بنیانگذاران این اجلاس هست، همونطور که اشاره کردید بعد از اجلاس اول و دوم که در تهران برگزار شد در هند شکل گرفته، من از ایفای نقش مثبت هند در افغانستان هم احترام قائل هستم و هم تقدیر و تشکر میکنم. به نظرم میاد که ما ابعاد مختلف بحثی رو خواهیم داشت که متعهد بکنیم کشور کرد افغانستان رو و ویران کرد. در طول 20 سال از 2001 تا 2021 باید نسبت به اقداماتی که انجام داده پاسخگو بشه. امروز افغانستان درگیر تروریسم، بحران فقر متاسفانه و اصولا بحران توی افغانستان حاکمه، بحران مهاجرت برش حاکمه و راه حلش هم تشکیل یک دولت فراگیر از همه اقوام. امیدوار هستیم تو این اجلاس چهارم رو هم مشخص کنیم، هم محلش رو و هم میزبانیش رو و هم دبیرخانه دائمی برای شکل بدیم و هم سازوکارهای لازم رو برای اون چرا که با عنوان هدف انتخاب کردیم رو برجسته تر بسازیم. من خیلی خوشحالم از اینکه امروز احساس میکنم ایده شکل گرفته در تهران داره تبدیل به یک بنیاد همکاری و همفکری امنیتی توی منطقه بحران زده ما میشه. تشکر میکنم مجددا.
Today I'm very glad to visit New Delhi, a very hospitable capital of India with a thousand of years history. Let me express appreciation to Mr. Ajit Doval for warm welcome and organizing this high-level event. It's a good opportunity to discuss important regional security issues, especially concerning Afghanistan, and to exchange our vision of the current situation and areas of mutual cooperation. The Republic of Kazakhstan monitors with high attention the threats and challenges that are coming from Afghanistan. With the Taliban movement coming to power, the situation inside the country remains complicated. There are many obstacles to form an effective government system. Terrorist organizations are intensifying their activities. We are strongly concerned with the operations of the Central Asian fighters. The social and economic situation of the Afghans is deteriorating and the country is facing the humanitarian crisis. It's necessary to increase the humanitarian assistance for Afghan people. Stabilization of Afghanistan demands the efforts of the whole international community. It is highly important to begin concrete actions. I am confident that this event will allow us to find practical steps for stabilization of the situation in Afghanistan and promote our cooperation to the new level in the interest of the security of our countries. Thank you for your attention. Спасибо, уважаемый советник. Я хочу вам выразить свою благодарность за приглашение участвовать в этом третьем диалоге. Я приветствую всех коллег, присутствующих на этом диалоге. Я понимаю, очень сложные проблемы сейчас имеются и в нашем регионе, и в целом мире. Одна из них – это деятельность международных террористических и экстремистских организаций, в том числе, как уже коллеги говорили, находящиеся на территории Афганистана. И в Афганистане сейчас происходят тоже неоднозначные процессы. Я надеюсь, на этой встрече мы с коллегами обсудим наши совместные действия по борьбе с международным терроризмом и экстремизмом. И я считаю, что необходимую помощь, которую мы должны оказать афганскому народу в этой сложной ситуации. Остальные вопросы, я надеюсь, мы обсудим в узком кругу. Спасибо. Уважаемый господин Давал, уважаемые главы делегации и участники встречи, прежде всего выражаю признательность индийской стороне за прекрасную организацию нашего мероприятия. Убежден, что сегодняшнее заседание придаст дополнительную динамику развитию сотрудничества наших государств на афганском направлении, а также будет способствовать скорейшему установлению долгосрочного мира в этой стране. Многосторонние встречи секретарей Советов Безопасности по афганской проблематике являются важным форматом, позволяющим на самом высоком уровне обсудить весь комплекс проблем, связанных с развитием ситуации в Афганистане, а также выработать практические меры по противодействию вызовам и угрозам, исходящим с афганской территории. Рассчитываем, что практика их проведения будет продолжена и в дальнейшем, в том числе за счет внесения в повестку дня других актуальных региональных вопросов. В целом отвечаем активизацию международных и региональных игроков на афганском направлении, создание новых форматов. К ним можно отнести итальянскую инициативу по созыву чрезвычайного саммита группы 20 по Афганистану, региональный механизм России, Китая, Пакистана, Ирана, встречу стран-соседей Афганистана, а также заседание Совета сотрудничества туркоязычных государств. Все они, безусловно, являются полезными. Вместе с тем убеждены, что данные диалоговые механизмы должны не дублировать работу друг друга, а органично дополнять ее. Со своей стороны полагаем, что сохраняет свой значительный потенциал механизм московского формата консультаций по Афганистану,
который позволяет координировать усилия по содействию афганскому урегулированию с учетом новых политических условий в этой стране. С удовольствием отмечаю, что делегации всех присутствующих сегодня стран 20 октября приняли участие в третьем заседании московского формата консультаций по Афганистану, подтвердившего свою эффективность за счет широкой представительности заинтересованных сторон. Озвученная его странами-участниками коллективная инициатива созвать международную донорскую конференцию позволит сделать шаг на пути нормализации обстановки в Афганистане и, как следствие, обеспечению стабильности в регионе. В Москве была заложена хорошая основа для определения позиций наших стран относительно развития диалога с талибами, а также для практической координации усилий всех заинтересованных стран региона. Рассчитываем, что сегодня мы сможем сделать еще один шаг вперед в выработке общих мер обеспечения национальной безопасности и поддержания региональной стабильности. Желаем всем продуктивной работы. Спасибо. Уважаемый председатель, уважаемые участники диалога, прежде всего хотел бы выразить глубокую признательность правительству Индии за организацию нашего диалога, за приглашение и оказанное гостеприимство. Организация сегодняшнего мероприятия в Washington формате свидетельствует о том, что наши страны заинтересованы в становлении Афганистана в качестве политически стабильного, мирного и развивающего государства, свободного от терроризма и наркопреступности, соблюдающего фундаментальные права и свободы человека. Приход к власти талибана в Афганистане внес существенные корректировки военно-политическую и геополитическую обстановку на мировом пространстве, изменил ситуацию в области международной и региональной безопасности. Озабоченность Таджикистана ситуации в Афганистане имеет вполне обоснованные причины, так как наша страна, имея протяженную границу с ним, оказалась на переднем крае противодействия распространению в регион угроз терроризма, экстремизма, контрабанды наркотиков и других видов трансграничной преступности, исходящей с этого направления. Ситуация на афгано-таджикской границе остается сложной и усиливается террористическая угроза с территории Афганистана. В настоящее время под воздействием целого ряда негативных факторов военно-политического и социально-экономического характера Афганистану грозит серьезная гуманитарная катастрофа и увеличиваются риски нового миграционного кризиса в стране. Из-за отсутствия продовольственных запасов и приближения зимы важно обеспечить поддержку основных потребностей населения Афганистана. При таком положении существует острая необходимость в мобилизации консолидированных усилий международного сообщества, направленных на оказание афганскому народу неотложной гуманитарной помощи. Республика Таджикистан, обладая широкими логистическими возможностями на границе с Афганистаном, готова к тесному сотрудничеству в доставке адресной международной гуманитарной помощи многострадальному народу этой соседней страны в координации с соответствующими международными организациями. Благодарю за внимание. Еще раз выражаю благодарность за прекрасную организацию работы нашего диалога. Now I would request the Deputy Chairman of the Cabinet of Ministers of Turkmenistan on Security and Secretary State Security Council of Turkmenistan, His Excellency Mr. Charimirat Ambov. Уважаемый господин Аджит Тавал, уважаемые коллеги, от имени делегации Туркменистана хочу поблагодарить индийскую сторону и лично вас, господин Аджит Тавал, за организацию данного мероприятия и благоприятные условия для плодотворной работы. Нынешний диалог является особенно актуальным в связи с сложившейся обстановкой в Афганистане. Как известно, за последний короткий период политической ситуации в Афганистане изменилась кардинальным образом. В этой связи считаем данную встречу секретаря Совета Безопасности весьма важной, где есть возможность обсудить широкий спектр взаимодействия по обеспечению безопасности наших стран. Уверен, что данный диалог позволит нам, странам-соседям Афганистана, детально рассмотреть складывающуюся в этой стране обстановку
обменяться мнением и видением и выработать предложения, которые действительно внесут свой вклад в дело улучшения ситуации в Афганистане и, следовательно, всего региона. Хочу пожелать всем участникам мероприятия успешной и результативной работы. Благодарю за внимание. Уважаемый господин Аджит Давал, уважаемые участники заседания, позвольте выразить признательность индийской стороне за высокий уровень организации сегодняшнего диалога. Считаем данный формат весьма востребованным и актуальным, особенно в условиях последних серьезных перемен в нашем регионе. Главная тема нашего саммита – Афганистан. Сегодня Афганистан переживает переломный момент в своей истории. Страна стоит перед выбором – встать на путь долгосрочного мира и процветания, вступив в региональные и мировые процессы, либо погрузиться в хаос, как это уже было в конце 90-х годов. Узбекистан выступает за выстраивание прагматичного подхода в отношении Афганистана, объединение международных усилий для организации помощи афганскому народу, вовлечение этой страны в региональные и международные процессы. Мы готовы к сотрудничеству со всеми заинтересованными сторонами в обеспечении безопасности и реализации энергетических, инфраструктурных и других проектов, проходящих через территорию Афганистана. В целом, сегодняшнее мероприятие проходит с участием представителей делегаций ключевых стран, заинтересованных в скорейшем установлении мира и стабильности в этой многострадальной стране. Убежден, что нам удастся сегодня выработать общий стратегический подход к развитию обстановки в Афганистане, а также к выстраиванию отношений с новыми властями страны. Благодарю за внимание.